Всем привет, это канал Автообраз. Сидел, думал дома, что снимать, блин. И она не заставила меня думать. Опять начались морозы, и опять у нас небольшая поломка. Ну, не знаю, можно ее назвать поломкой или нет. Короче, также утром завел машину, поехал на работу. Мороз был где-то тоже минус 25, минус 26. И у меня появились стуки и скрипы. Стуки такие, ну не совсем сильные, а скрипы такие нормальные. Ну, сразу звоню официалам, записываюсь, еду к ним. Просто, мне кажется, была ошибкой сначала помыть машину у них. То есть они меня отправили на мойку, я помыл машину, подъехал на приемку, ко мне садятся целая делегация инженеров, полная машина. Едем, короче, у них есть такие специальные места, знаете, там прямая, там, если там на скорости надо проверить. Кочки, есть прямо участок дороги, где там, ну, эти лежачие полицейские. Ну, по городу участки дороги, ну, просто они знают уже их и по ним специально ездят. Проехались, тишина, небольшие скрипы были, они сразу сказали, типа, подушку можем смазать, 600 рублей, типа, с вас. Ну, я отказался, говорю, смазать самому можно? Они, да, смажьте. Я говорю, с границы ничего не слетает? Нет, все нормально. Ну, и тут решил я все-таки смазать. А чем смазать? Мне сказали они, то, что нужна специальная смазка, чтобы не разъедала резину. Не знаю, посмотрел в магазинах, не знаю, что брать. И мне удалось, короче, достать специальную смазку для опоры двигателя, ну, которые мажут официалы, то есть. И сейчас вам покажу весь процесс разборки, съемки опоры, смазки. И еще, ребята, я решил доработать немного опору. Также увидел на просторах интернета, как некоторые дорабатывают, обещают избавиться от скрежета, от скрипа, от стуков, короче, от всего. Будем надеяться, что у нас тоже все получится. Че, погнали делать? Так, вот, всеми любимый двигатель 1.8, 16-клапанный. Вот будем снимать вот эту подушку, опору двигателя. Будем смазывать и дорабатывать. Сейчас посмотрю, какие инструменты нам нужны, и вам покажу. Так, друзья, из инструментов нам понадобится это, так, чтобы отвернуть вот эти вот болты. Это головка на 16, удлинитель, трещотка. Так, и звездочки. Ну, головка звездочки вот такая вот. Это Е12. Смазывать будем вот такой вот смазкой. Я не могу сказать, где и как, но мне удалось достать специальную смазку, которую смазывают официальные дилеры АвтоВАЗа. Смазывают подушки, вот эти вот опоры. Ну а как дорабатывать, скажу чуть позже. И, что немаловажно, нужен будет домкрат. Я использовать буду вот такой подкатной домкрат. Будем домкратить двигатель немного, вернее подвесим немного, чтобы подушка свободно была. То есть, чтобы ее снять и поставить без каких-либо проблем. Ну все, сейчас сначала ослабим вот эти болты. Потом немного подомкратим двигатель, чтобы подушка начала болтыхаться, и уже будем отворачивать, снимать ее. Сейчас сниму, покажу дальше. Так вот, друзья, я ее снял. Вот такая она. Довольно легкая. Так вот она выглядит. Ничего сложного нету в снятии. Главное подомкратить двигатель, чтобы он был на весу. Также, когда снимаете, заметьте, посмотрите, как она стояла, чтобы потом также поставить. Ну, тут, в принципе, по шайбам видно, как она была отрегулирована. Видно места, где она терла, поэтому она и скрипела. Стучать я не знаю, как она может, но доработаем, смажем, потом посмотрим, как будет. Тоже ходит, в принципе, легко, поэтому ее и будем дорабатывать. Так вот, что мы будем с ней делать? Смазать, это понятное дело, она не будет скрипеть, но надолго ли всего этого хватит? И если все-таки это она стучит, то она так и будет дальше продолжать стучать.
И что мы сделаем? Вы не думайте, это я не сам придумал, я также увидел это на просторах интернета, просто решил сделать и вам показать, как все это делать. Вырезал вот такую вот пластину пластиковую из канистры. Размер ее 205 на 53 миллиметра. То есть мы будем вставлять ее сюда вот между резинкой и корпусом опоры. Многие делают как? Просто обычным герметиком мажут ее, и она прилипает к корпусу. Но я сделаю лучше. Я взял специальный герметик, им клеют стекла на автомобиле. Правда, немного его нужно будет подождать, чтобы он схватился. Ну, часочек, может, где-нибудь полтора. Будем заниматься чем-нибудь другим. Ну вот, короче, сейчас размажу тонким слоем по пластику. И будем вставлять ее в пластину. Ну, размажем тонким слоем пластика снаружи, чтобы она приклеилась к этому корпусу. А внутри сразу промажем вот этой специальной смазкой. Вон даже написано опора. Так, вот я намазал ее. Снаружи специально этот герметик для поклейки стекол. Думаю, должен хорошо схватиться. Ну а снутри вот этой специальной смазкой для опоры. Еще раз извиняюсь за то, что не могу сказать. Я просто сам даже не знаю, как она называется. Но вроде как можно любой смазкой. Главное, чтобы она не разъедала резину. Ну все, сейчас будем вставлять. Вот так вот, видите, я как углы сделал. По этим углам будем ставим ее туда. И покажу, что получилось. Так, ну вот что у нас получилось. Зашла она туда плотненько. Сидит хорошо. Сейчас подождем немного, часочек, чтобы схватилось. И будем ставить. Надеюсь, никуда не денется. Но если будет вылазить, просто ее прямо на месте вытащу, пластину и все. И снимать не нужно будет. Все смазал там. Все должно быть нормально. А так, если что-то не так, придется купить другую опору. Я видел, продаются какие-то усиленные. Если что, буду узнавать. Ну все, сейчас подождем, установим и посмотрим, есть ли какой-то эффект или нет. Так, ну все, опору я поставил на место. Ставить также в обратном порядке, ничего сложного нет. Главное смотреть, чтобы поставить так же, как она стояла. Ну, я же говорю, видно по шайбам, в принципе, как она была отрегулирована. Завел, кстати, никакой детонации, звука никакого не было. Не знаю, поездим, посмотрим, изменилось что-то или нет. Также хотел бы себе напомнить про вот эту вот проблему, если у кого такой двигатель. То, что вот этот жгут проводов трется об топливную трубку. Если у вас стоит с этой стороны штекер, то переставьте на эту сторону. Клипсы, то есть. Еще что хотел сказать про трубку от сорбера. Многие нахваливают, типа избавились от дерганий, от провалов, замена этой трубки на шланг с хомутами. Будто бы она подсасывает воздух, поэтому машина тупит, дергается. Я менял шланг с хомутами, все делал хорошо, крепко, и никакой разницы нету. Так что не поддавайтесь этому, лучше просто съездить, прошить и все. Что я скоро и сделаю. Вот, пацаны, все руки измазал этим герметиком. Почему не отмывается, не знаю, уже всем пробовал, блядь. Может, наждачкой потереть. Пишите в комментариях. Ну что, короче, все поставили, мы проехали. Сейчас по делам с пацанами ездили, с друганами. Не знаю, по моим ощущениям вообще изменилось все кардинально, так как-то поплотнее стал движок работать. Имеется в виду, нет такого у него хождения. В опоре я имею в виду. Стуков пока никаких нету, ни скрипа, ничего нету. Надеюсь, так и будет продолжаться. Так что, ребята, делайте. Ну, вообще, вот насчет смазки. Можно, типа, любую смазку, которая не разъедает резину, если что, так вам
скажу. Ну, лучше, конечно, хорошую смазку туда. И по поводу вот герметика, чем я приклеил эту пластину пластиковую, можно, в принципе, просверлить дырки в корпусе опоры и поставить их на болты. Тогда будет точно крепче. Но я думаю, и так никуда не денется. Ну все, поездим, посмотрим. Был также канал Автоброс. Если видос понравился, ставьте лайки, дизлайки, пишите комментарии. Буду очень рад. Подписывайтесь на мой канал. Дальше будет только интереснее. Всем пока.